Итак, дорогие друзья, сейчас мы были на рубриках. Это шестая. Шестая. Да, пятая. Вот, пятое видео. Замолчи. Пятое видео. Мы уже едем обратно в курс. Впечатлений уйма. Каньон 800 метров в глубину. Ну, вообще, поезда там ездят медленно, там, ну, впечатлений, как я сказал, уйма. Сейчас мы обратно едем в автобусе. Едем в автобусе домой, обратно в Курск из Железногорска. Сейчас мы отожмем у друга одну, пожалуйста, крекер. Спасибо. В общем, едем. Мне он один дал. Едем мы домой, все съели. Там такие потоки ветра были. Это вообще ужас. Да и вы картежники сраные. Как я уже упоминал, впечатлений было уйма. Сиденье хорошее, смотрите, как можно делать. Тут есть волшебная кнопочка. Вот она. Ее нажимаешь, и сиденье вот так. И вот так. Это для вот так. Я обратно. Ну, сейчас вам расскажу. Даст интервью вот этот человек. Я сейчас как это всем. Ну, сейчас он тогда дожует конфету. У меня тоже конфета. У меня просто в общественном транспорте тошнит. Сильно тошнит. Конфеты ем. Значит, смотрите. У меня камера не фиксируется, потому что нас тут в автобусе мотает. Вот он дает вам интервью данные. Он еще конфету не съел. Когда ты конфету съешь? Тебя зрители спрашивают. Если хотите, чтобы он съел конфету, ставьте лайк. Непременно. Прямо сейчас. Ставьте лайк. В данный момент. Подпишитесь на канал, и он дает конфету. Все, вы поставили лайк, и он дает конфету. Чей было очень много. Это было очень классно. Очень классно. Так, точно. Лайк, кстати, на русском. Все. Ну, все. Дорогие друзья, я с вами не прощаюсь. Сегодня, наверное, еще видео будут. Но хочу, чтобы за эти 5 видео мы набрали на каждом видео хотя бы 5-6 лайков. Ну и где-то 100 просмотров нормально будет. Да ладно, я пустила. 8 лет. Значит, советуйте мой канал друзьям. Пусть подписываются, тоже ставят лайки. Хотите, напишите коммент. А сейчас я сделаю так, за то, что меня сзади оскорбляют. Ну ладно, дорогие друзья, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.